Непростым делом оказалось утепление этого старого дома. Что мы имеем? Мы берем утеплитель, напыляем его в один слой, на стену прям, не паримся, как есть. Оно немножко разбухает, но не застывает. Мы берем вату и просто приклеиваем ее к этому утеплителю. Получается очень классное решение, как в старом доме, в котором очень много дыр, от холода его оградить. Я думаю, что лучше варианта в этой ситуации не найти.